Добрый день, меня зовут Екатерина Кравченко, я врач-косметолог и работаю уже 21 год в эстетической медицине. Я знакома с Евроэстет Групп наверное где-то 5-6 лет. Самым приятным ощущением э, у меня от работы с Евроэстет Групп это работа с нашим менеджером Ирой Булах. Ну вот просто, наверное, самый внимательный и самый э, красивый менеджер в Евроинстат-группе. Ира всегда подскажет, Ира всегда ну, поможет в выборе препаратов. Очень интересные мероприятия. Вот это мне тоже очень нравится. У нас всегда есть возможность пообщаться с тренером и получить обратную связь. Если вдруг у тебя что-то не получилось или у тебя есть вопрос, можно написать любому из тренеров, и он тоже ответит и даст консультацию. И, конечно, мероприятие, которое проводит Евроэстет Групп, это тоже всегда очень красиво, это всегда очень информативно и интересно. Я работаю с препаратами Plenage. Это один из любимчиков и фаворитов. Я работаю с филервитами, со всеми. Работаю с Ивантией. Что касается препаратов филервитов, вот благодаря Владиславу Васиновичу, я просто влюбилась, вот за последние два года я их настолько много использую, и мои пациенты получают такие результаты, которые, они говорят, слушай, давай все, вот он не считается, давай вот этот препарат, который мы в прошлый раз получают э, люди, которые, ну, я же говорю, не видели и уже думали, ну все, только э, операция. Нет, есть возможности. Почему вот с Ивантией работать? Ты уколол этот препарат, и ты сразу видишь тот результат, который будет. Не дает отека какого-то неимоверного, потом через два дня она приходит, подождите, а где мои губы? А тут ты увидел, и она сразу встала, говорит, о, мне нравится. Говорит, в следующий раз мы делаем то же самое. Точно так же с препаратами полинуклеотидов. Ну, он, наверное, самый качественный. Я перепробовала много препаратов полинуклеотидов, но этот самый э, качественный и главное, что его можно использовать во всех зонах. Он не нужен отдельно для того, отдельно для этого. Он используется во всех зонах. И он работает одинаково хорошо. Куда э, инъецировал, там и получил результат. Это меня очень радует. скажу, что я э, сторонник интеллигентной красоты у моих пациентов. У меня приходят с запросом как молодые девочки для увеличения губ, так точно и возрастные э, пациентки, которые ну, 55 плюс даже бывают такие, которые говорят, вот хочу что-то исправить в своей внешности, говорят, но не знаю с чего начать, Там мне морщины мешают. И когда мы делаем губы, это незаметно. Она становится, возвращает, немножечко возвращает ее на лет 10 назад. И пациентки не просто радуются тому отражению в зеркале. Она говорит: я несу себя, как будто бы на мне бриллианты. Говорит, я просто себя чувствую молодой и красивой. При том, что говорит, делают комплименты, но никто не видит, что произошло. Поэтому я считаю, что губы это такой. Маленький-маленький акцент на лице женщины, который ей дает возможность быть уверенной в себе. Молодежь приходит и им нужно всего и много. А более взрослые пациентки мои и пациенты хотят, чтобы это было не вычурно, чтобы это было интеллигентно, это было красиво. Разница еще в том, что э, молодые девочки готовы пробовать много разной косметики и э, ну, не подошло, отложила в сторону. Взрослые пациенты, они влюбляются и они используют постоянно один и тот же бренд. И когда они видят результаты, главное, что этот результат достаточно... Э, красивый, то, конечно, они влюбляются в бренд, который мы с ними колем или какие процедуры мы делаем, и тогда они получают э, вот тот самый результат, повышается их самооценка, они получают море комплиментов, и они говорят, да, какой там паспорт, я и так красавица.